Второй этаж готов. Каминчик. Дверца еще не установлена. Не. Вот так. Рельефный рисунок. Угу. Вот так вот. Вот так вот. Так вот он выглядит. Так. Вообще класс. Здесь видно, тень падает, сразу видно 3D. Рельефный рисунок, да, вспышка. Так, дымоход с первого этажа, от камина первого этажа поднимается, он облицован. Вот, это футляр, там продухи стоят, чтобы снимать температуру. У этого камина свой дымоход, они не объединенные. У них разные функции, разные задачи. И поднимается на 3-й этаж. Все готово. Дверца будет еще устанавливаться. Она вот она лежит. Дверца со стеклом. Ну пусть еще не время. Когда закончатся кирпичные работы, тогда будем устанавливать фурнитуру. Или, так сказать, я буду устанавливать. Мы, ну в каком-то смысле мы. Вот так. Вот так вот. Сзади это выглядит. Колонна несущая, железобетонная. Вот. Отопитель поставлен в уже сделанной комнате. Ну, пришло такое понимание, что надо ставить. Вот. Тоже продух снизу, продух сверху. Везде все есть. Все красиво, шовчик. Чистенько все. Здесь компоновали. Кирпичик совсем бюджетненький, страшненький. Вкладки очень тяжелые в работе. Капец, как тяжелый. Но все хорошо. Все хорошо. Все. Такой сильно даже и не владит. Сильно не владит. О. Вот до окна отошел. Вот так вот это выглядит. 2-й этаж. Полет нормально.